возвращаясь с далекой американской земли, каждый, помимо огромной кучи баксов и магнитиков на холодильник, привозит еще и интересные истории. Наверняка у всех они есть. Причем на магнитик от холодильников вот там вот отреагировали очень хорошо. Там привезли, небось, пару порой любители в общем мы тщательно изучили досье участников work and travel и определили какие из историй были самыми интересными и сейчас хотим пригласить на сцену троих финалистов которые написали свои истории и так внимание слушайте кто, кто эти люди Тодоров Сергей имеется такой? а ну-ка давай быстро к нам Тут есть такой человек Поднимайся, ты этого заслужил. Здравствуйте. Здравствуйте. Сергей, во время пребывания на Аляске сгорел рыбоперерабатывающий завод, на котором ты работал. Это а правда? Правда. Вот, вот у меня лично это наводит на мысль, что Сергей — секретный агент КГБ. Ну или он просто так хорошо повеселился, типа «Знай наших!» Позажигал. Следующий человек это Михайленко Сергей. Аплодисменты. Ровчи, ровчи, ровчи! Где же ты где? Вот он. Давай, выходи к нам. Сергей, здравствуй. А, ты поведал в своей истории, что а, ты был в Нью-Йорке и ощутил себя на другой планете, это правда? Конечно, конечно. Ну, ребят, знаете, мне кажется, что обычно люди ощущают себя на другой планете, когда посещают Амстердам. Вот Сергею удалось это в Нью-Йорке. Почему? Ну да? что ж, в Нью-Йорке тоже можно ощутить Амстердам. Да. Вот. И еще одного хотим человека пригласить на эту сцену. Романченко Максим. Есть такой? Вот он бежит. Веселый Романченко Максим. Поднимайся к нам. Друзья, не будем долго тянуть интригу, сразу скажем, кто какие места занял. Итак, третье место это история Тодорова Сергея. Ваше третье место, оно у нас призовое. Сергей получает сертификат на 50 долларов для участия в программах Work and Travel. Пожалуйста, Пожалуйста получай 50 баксов, как-никак. Это в наше время серьезные деньги. Давайте поаплодируем Сергею еще раз. Второе место. Второе место это Михайленко Сергей. Михайленко Сергей получает сертификат на 100 долларов для участия в программе фирмы компании «Мастер». все-таки у Максима. И сейчас Максим мое поведает, да? Держи микрофон. Ваша аплодисменты, поддержите Максима. Кто на самом деле, э, ну история большая. Если кто-то заходил на сайт программу, то наверное видели э, наверное, видели на сайте, на форуме была история про путешествия по Аляске. Значит, значит, история большая, и вписалась она, э, ну, собственно, в момент этих всех приключений. То есть, вот, э, поработал там 20 часов на заводе, пришел, на подушку упал и что-то написал. Или там, медведя увидел, из туалета вернулся, там, и написал. Вот. Значит, я написал буквально пару строчек, потому что не знаю, на самом деле Аляска очень многогранная и такая необычная и эмоций куча получается, и рассказывать все это, наверное, даже будет скучно но все равно, вот возвращаешься уже в Одессу с Аляски и понимаешь, что если бы там не побывал, то пустил бы из своей жизни огромную кучу таких моментов которые вот вспомнить можно, но, наверное, уже потом детям рассказать уже не осмелюсь потому что, наверное, только на Аляске получалось. Получалось протирать консервные банки и получается это 10 долларов в час. Только на Аляске получалось ходить ногами по полу, покрытому красной икрой. Только на Аляске удалось услышать, как малазийский рабочий покрывает негра русским матом. Только на Аляске получилось спеть караоке таду, all the На русском языке с американцем. Я не знаю как. Я не помню, что мы пили. Только, только на Аляске я стоял напротив медведя с палкой и перочинным ножиком. Я не знаю, что, что думал медведь, но то, что думал я, это, наверное, можно только показать, потому что словами это не описывается. Только на, на Аляске получалось ловить автостопом американский военный, американский военный патруль. Только, только на Аляске можно выпить настоящий Настоящее пиво янтай, настоящий Аляска Нембер, который... Ну вот это, вот, это пиво янтай, кто, кто, был, кто пробовал, тот знает. Кто, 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 не был на Аляске, тот никогда не пробовал мыть золото в ручье с помощью миски для выпечки торта. Ну, в фильмах показывали, пробовал. Вот. И такая какая-то мысль такая родилась, что вот те кто, те, кто собираются ехать, те, кто был на Аляске, кто не был, вот подумайте, что вы упускаете из своей жизни, если туда не съездите, не покупаете, и все это не ощутите. Ну, это конечно. Браво! Отличная история. Ну и, соответственно, ты получаешь тоже приз. Как ни удивительно, конечно. Автомобиль. Porsche Cayenne. Там их несколько возле входа стоит. 50 долларов просто. Да, пушка я не захотел получать 150 долларов. Сертификат на участие в любой программе агентства Мастер. Поздравляю.